Здравствуйте! Сегодня я расскажу вам долганскую сказку о хомус-богатыре. На одном широком поле стоял дом. В этом доме жил старик со своей женой и сыном. Жили они долго и счастливо. Их сын рос не по дням, а по часам. Больше всего времени он проводил в лесу. Он был очень быстрым и ловким, и мимо него не пролетала ни одна птица, не проходил ни один зверь. До того он был метким. Вырос мальчик, приходит к родителям и говорит: «Дорогие отец и мать, благословите меня на подвиги. Хочу пойти с другими богатырями силой помериться. Что поделать?» Благословили они своего сына, и отец говорит ему: «Ты сын славного Байгал-богатыря, и я нарекаю тебя Хомус-богатырем. Выйди в широкое поле и свистни 3 раза. Тогда придет к тебе мой богатырский конь. Только он, учти, очень дикий. Не ездил я на нем очень давно». Так благословили родители хомус-богатыря, попрощались с ним, и вышел хомус-богатырь в чисто поле, свистнул 3 раза богатырским свистом, и прискакал к нему богатырский конь. Сел он на своего богатырского коня, долго ехал, и приехал он к разветвлению дороги. Дорога начала разветвляться на 3 дороги. На первой дороге было написано: «Напрямо пойдешь, солнце найдешь, налево пойдешь, счастье найдешь, направо пойдешь, смерть найдешь». Недолго думал наш богатырь и поскакал направо. Едет он, едет, долго ли, коротко ли ехал. Все становится темнее и темнее. К 3-му дню смотрит наверх, а неба голубого не видно. Все заволокло длинным густым лесом. На 5-й день прискакал он к дому. Видит, из дома доносится огромный храп. Вошел хомус-богатырь в дом, видит, а в доме варится большой котел. И лежит, спит злой Абагы. 3 раза он позвал злого Абагы, а тут он даже не проснулся. Пошел тогда хомус-богатырь и треснул Абагы по лбу. Тогда Абагы проснулся и говорит: вчера я ходил на охоту, ничего не нашел, а тут ужин сам собой пришел». Взял он хомус-богатыря и попытался его засунуть в горящий котел. А хомус-богатырь даже не шевельнулся. Удивился Абагы, и начали они друг с другом бороться. Боролись, и хомус-богатырь повалил Абагы и убил его. Абагы перед смертью и говорит: «Вот есть у меня еще средний брат, его ты точно не победишь». Услышал это хомус-богатырь, сел на своего коня и поскакал дальше вглубь леса. Едет, долго ли, коротко ехал, и приехал он к еще большему дому. Из этого дома выходит средний брат Абагы. Выходит средний брат и говорит: «Слышал, ты убил моего младшего брата, а вот меня ты убить не сможешь». Хомус-богатырь взял его, и начали они бороться. Долго ли, коротко боролись, но взял хомус-богатырь среднего Абагы, повалил на землю и убил его. А этот Абагы и говорит: «Есть у меня еще старший брат, его ни один богатырь в жизни не победил». Услышал это хомус-богатырь, сел на своего коня и поехал дальше. Едет, долго ли, коротко ехал, и приехал к огромному дому. Из этого дома валит большой серый дым, который заволок все небо. А внутри дома, оказывается, сидит пленница, дочь
солнца. И вдруг услышал большой грохот хомус-богатырь, обернулся, а из леса выходит огромное чудище. Это старший брат Абагы. У него было 8 голов, а из его 8 постей полыхал огонь. Говорит он: ни один богатырь меня не победил. Посмотри, чем окружен мой дом. Хомус-богатырь смотрит, а вокруг дома разбросаны кости других богатырей. И он говорит: а вот твоя кость тоже рядом с ними будет лежать. А Хомус-богатырь берет и нападает на злого Абагы. Начали они бороться, уже времена года сменяются, день идет за днем, месяц за месяцем, но ни один не побеждает. То один упадет от того, что у него силы закончились, то второй упадет, то один встанет, и второй встанет, и начнут они опять бороться. Так прошло несколько десятков лет, и Хомус-богатырь начал замечать, что злой Абага начал силы терять. Тогда из последних сил встал Хомус-богатырь, повалил злого Абагы и отрубил ему головы. Пошел он к дому, освободил красавицу, дочь солнца, позвал своего верного коня. Сели они вместе на коня и поскакали в дом к Хомус-богатырю. Долго ли, коротко ехали, сколько лет минуло, неизвестно, но приехали они в дом богатыря и смотрят, а его родители очень постарели. А как не постареть, если 33 года прошло? Родители очень обрадовались, увидев целым и невредимым своего сына, увидели то, что он принес им невестку, и отпраздновали пышную свадьбу. Стали они жить-поживать и добра наживать. На этом все. Надеюсь, вам понравилась долганская сказка, и увидимся скоро.